Египет сегодня остался без правительства. О том, что кабинет в полном составе подал в отставку, премьер-министр сообщил в эфире национального телевидения, но причины не уточнил. Напомню, Кабмин сформировали только прошлым летом, вскоре после свержения Мухаммеда Мурси. Что же помешало работать дальше, расскажет корреспондент Вести ФМ в Каире Андрей Попов. Решение об отставке нынешнего правительства Египта под руководством Хазима Аль-Баблауи для большинства египтян не было неожиданным. Дело в том, что в последнее время в средствах массовой информации усилилась критика правительства страны, которое выступало зачастую с популистскими заявлениями и принимало законы, которые нельзя было выполнить. Учитывая критику, сегодня все правительство после 15-минутного совещания приняло решение о том, чтобы подать в отставку в полном составе. И эта отставка была принята. Этот кабинет был далеко не худшим, и за прошедший период ему удалось достичь хороших результатов в работе. Однако на данном этапе, когда ситуация в стране несколько запутана, на первый план выходят не личные, а государственные интересы, и мы должны пожертвовать ради страны своими амбициями. Многие наблюдатели связывают это с предстоящими в скором времени президентскими выборами и формированием новой команды, с которой президент намерен будет руководить страной в ближайшее время. Как предполагается, в ближайшие дни фактически глава государства должен сообщить, что намерен принять участие в президентских выборах, которые состоятся до середины апреля 2014 года. Для этого он должен будет сложить в себя министерские обязанности. Источники в египетском руководстве подтвердили, что в этом и заключается причина отставки кабинета. Речь идет о необходимом шаге перед объявлением ас-Сиси о том, что он будет баллотироваться в президенты, сообщил представитель властей. Эксперты уверены, что ас-Сиси одержит победу уже в первом туре. Среди политических фигур, которые, как указывает египетская пресса, может оказаться в составе нового кабинета министров, бывший министр иностранных дел, а затем и генеральный секретарь Лиги арабских государств Амар Муса. По сведениям из других источников, формирование нового кабинета может быть поручено министру народонаселения в уходящем правительстве Ибрагиму Махлибу. Между тем, сам политик заявил изданию «Аль-Ахрам», что пока предложений на этот счет ему не поступало. Никаких официальных заявлений по поводу отставки кабинета министров также сделано не было. Тем временем, еще утром источники в правительстве категорически опровергали все слухи о возможном уходе правительства. Тем не менее, это состоявшийся факт. В египетском обществе информация о смене кабинета министров воспринята спокойно. Египтяне ожидают, что к руководству страны придет более профессиональная команда, которая позволит выйти из затяжного кризиса, спровоцированного революцией 2011 года. Андрей Попов, Вести ФМ, Каир.